Всім телеглядачам та прихильникам спорту. Рівно 43 дні залишилось до старту весняно-літньої частини чемпіонату України з футболу серед команд Першої ліги. Муніципальний футбольний клуб Миколаїв також доготувався до турнірних баталій, але днями надійшла звістка, що президент команди Горген Оренюк чи то вже пішов у відставку, чи то піде незабаром у відставку. І це означає лише одне. Муніципальний футбольний клуб Миколаїв залишається один на один з безліччю проблем. Що буде далі з командою? Це ми спробуємо з'ясувати саме зараз. Адже у нас в гостях колишній відомий український футболіст, майстер спорту України, колишній головний тренер муніципального футбольного клубу Миколаїв Руслан Забранський. Вітаю вас, Руслане. Добрий день, шановні телеглядачі, болівальники Миколаївського клубу. Добрий день Сергій. Руслане, ви тривалий час очолювали тренерський штаб нашої команди. Як команда виступала під вашим керівництвом? Ми зараз побачимо з нашого першого сюжету. Команда розпочала сезон у статусі одного з аутсайдерів першої ліги. Адже минулий чемпіонат муніципальний футбольний клуб Миколаїв завершив на 16 му місці. Стартувавши з домашньої поразки від Харківського Геліуса, наші футболісти потрохи знайшли свою гру. Особливо вразили дві гостєві перемоги над футбольним клубом Суми та командою «Сталь» з міста Олчевська. А потім настали скрутні часи, пов'язані з фінансовою кризою. Дві поразки поспіль, одна з яких у Полтаві, де господарі святкували перемогу з рахунком 5-0, поставили багато питань. В першу чергу, бути чи не бути команді, і чи залишиться вона у професійному футболі нашої країни? Незважаючи на всі негаразди, миколаївці зуміли опанувати себе і продемонструвати, що не збираються пасти задніх. Вісім наступних турів вони провели дуже непогано, здобувши три перемоги і стільки ж матчів зігравши в нічию. А потім сталося те, що мало статися. Під час горизвісної домашньої гри з футбольним клубом Севастополь. Яка так і не відбулася, вся країна дізналась про ситуацію в нашій команді. І все ж таки на останній напередодні зимового міжсезоння матч, який мав відбутися в Олександрії, підопічні Руслана Забранського поїхали і привезли додому дуже важливу нічию. Велика зимова перерва прийшла своєчасно. Саме тоді команда зазнала кардинальних адміністративних змін. Президент муніципального футбольного клубу Миколаїв Анатолій Валеєв Пішов у відставку, поступивши своїм місцем новому топ-менеджеру Горгену Оронюку. Відтепер фінансове питання, в тому числі боргові зобов'язання професійною футбольною лігою України, поступово зникало, з, так би мовити, порядку денного. Вдала селекційна робота дозволила посилити клуб непоганими виконавцями. Андрій Топт, Сергій Кучеренко, Олександр Каблаш, Артем Бесалов гармонійно долучились до складу якому на перших ролях були як досвідчені, так і молоді перспективні футболісти Станіслав Гудзикевич, Олександр Тарасенко, Артем Чорній, Андрій Ковальов, Антон Галенков, Віктор Берко. І команда заграла красиво, комбінаційно, видовищно, результативно, на раді з зболівальникам, яких з кожним матчем було все більше і більше. Дієва підтримка миколаївських тіфозів. Лише додавало сил нашим футболістам, які блискуче завершили сезон. У 13 матчах команда Руслана Забранського здобула 8 перемог, три поєдинки завершились миром і лише у двох зустрічах пощастили нашим суперникам. Остання гра сезону взагалі стала, так би мовити, бенефісом Забранського та компанії. Вони з рахунком 8-0 декласували футбольний клуб Арсенал з Білої церкви. Муніципальний футбольний клуб Миколаїв посів дуже високе шосте місце. Більше того, якби невідомі обставини, які привели до втрати очок, то команда могла поборотися за бронзові медалі. Можливо, це станеться у новому сезоні, старт якого відбудеться без Руслана Забранського. Те, що головний винуватись успішного виступу команди, людина, яка у скрутні часи не залишила клуб один на один з величезною кількістю проблем. І, поза всяким сумнівом, талановитий наставник Радово пішов у відставку, стало повною несподіванкою. Поки що ми лише чекаємо на Руслана Забранського та президента команди Горгена Оронюка і на нового головного тренера муніципального футбольного клубу Миколаїв Олега Федорчука, якому доведеться якщо не перевершити, то хоча б повторити успішний, майже тріумфальний виступ єдиного професійного клубу Корабельного краю. в сезоне 2012-2013 годов. Руслан, вот только что мы с вами увидели триумфальное завершение сезона прошлого, команды под вашим руководством и неожиданная ваша отставка. Так до сих пор никто не знает, почему вы ушли в отставку. Но сегодня вы можете приоткрыть тайну эту, что ли? Не знаю, как это еще сказать. Потому что все было так молчаливо, непонятно. Ну а конкретика есть? Было очень много причин, и как бы я думаю, что, наверное, лучше пускай это останется секретом, пускай никто об этом и не узнает. Не хочется, я дал слово, что, не, что я никому не расскажу. Кому вы давали так, Кому вы Если что? скажу, тогда вы поймете. Сложились так обстоятельства, и семейные, и лично мои, и в команде. Ну надо было, мне кажется. Ну вопрос такой, передачи. я понимаю, я вас привез, извините. Вы уходили по собственному желанию, как это было озвучено, либо, в принципе, где-то э, как какие-то э, силы извне к этому вас подтолкнули? Ну если честно, то я даже заявление об уходе не написал, поэтому. Не написал? Нет, я поэтому, если считать официально, то я до, до сих пор нахожусь в футбольном клубе. Ну вот. Э, может, и мы, может, так должно было быть. Ну это уже хорошо, что вы сказали, это тем более в эфире. Э, Николай еще не спортивный, это здорово. Я, кстати, вас за это благодарю, что вы на, нашли все мужество и сказали об этом в эфире. Это увидят многие болельщики. Первое, второе, вот человек, который вас заменил, Олег Федорчук. Мы не знали до этого его как тренера, как специалиста. Он больше был эксперт футбольный. Но вот как вы оцениваете его работу? Может быть, это не совсем тактично, но все-таки именно он вас поменял. Он не постеснялся занять ваше место. Оцените его работу. Вы, Коротко прав... вы правильно сказали, что будет не... некорректно. Как бы это мой коллега, тренер. И то, что он говорил обо мне, пускай за эти слова. Он отвечает вот Я бы ничего не хотел сказать. Я могу сказать только то, что я видел со стороны, что развалился. Коллектив, я думаю, даже на три группы. Это ребята новенькие, это ребята, которые основные, это ребята, которые были до этого в команде. Ну, а вы понимаете, что в любой работе, в любом каком-то деле, если нет коллектива, добиться чего-то очень сложно. Поэтому, я считаю, это основная причина. Команда играла, не надо было делать никаких резких движений, что и говорил Олег на пресс-конференциях. Я ничего менять не буду, команда пускай играет, и буду только под поддерживать ее. Ну, на самом деле было чуть по-другому. Много основных игроков, которые играли до этого, они оказались то ли, например, Каблаш во второй команде, с Чернион на замене, Барко Виктор, молодой перспективный игрок. Я посмотрел по статистике, который сыграл 360 минут и за эти 360 минут забил 6 голов. Очень перспективный игрок. Я считаю, он должен играть в премьер-лиге. Вот. Но в последнее время он очень мало играл, поэтому выпал из виду. Вот. ну эти футболисты, которые делали на поле погоду... Надо ну, вспомнить Гудзикевича, капитана команды, да. которого сразу же, образно говоря, ушли из команды. Многие говорили что он старый, возраст, и... но ну, я считаю, что можно держать даже одного очень возрастного игрока. Я мог спокойно оставить команду на него, и я знал, что в команде будет порядок, не будет никаких нарушений режима, потому что он из... изнутри, он был с ними, и он никогда бы не позволил молодым футболистам перед играми заниматься тем, чем не должны они заниматься, нарушить режим там, или не спать, ну там много, вы знаете, вы понимаете. Вот поэтому такие футболисты должны быть, должны быть и молодежь, и ветераны, и средний возраст. Из этого складывается команда, и вот этого всего не стало, и поэтому тут говорить, есть результат, он и говорит о тренерском, тренерской работе. Мы все видели, как команда падает на дно турнирной таблицы, уже без вас. Какие-то советы вы пытались давать Олегу Федорчуку, чтобы исправить положение? Может быть, как-то это было один на один, я не знаю, потому что, понятно, публично это не, это не высказывалось никем, ни вам, ни им. Что-то было, какие-то общения, контакты, предложения с вашей стороны? Ну, во-первых, я с ним за все это время один раз Эх. поговорил буквально минуту. Он был весь занят, и поэтому я не стал навязывать свои то мнения, советы я не хотел вмешиваться, я отошел от команды и какое-то время отдыхал. Ну, понятно, что посещал футбол и даже некоторые выездные игры, где проходили рядом с Николаем. Вот. ну если он не спрашивал меня, я не хотел советовать. это была уже его команда и у него были все для этого условия, карты, поэтому я старался не не публично, не индивидуально не с футболистами, но ну, в любом случае при встрече с футболистами мы встречались на улице и они мне звонили, спрашивали, как и как они играют, может где-то что посоветовать. Ну сложно было советовать, потому что я, я ничего не понимал и говорил им только всегда одно: вам надо играть, расти и стремиться показать себя, чтобы вас заметили, забрали в хорошие клубы, богатые клубы, где вы, нормально относясь к своей работе, станете богатыми, обеспеченными людьми. Вот. Ну и, в принципе, чуть-чуть, я думаю, они потеряли где-то свою форму, до премьер-лиги не дотянули, но, в принципе, ушли в хорошие клубы первой лиги, где зарплаты на порядок выше, и, я думаю... Сейчас практически все те футболисты, которые ушли, находятся на сегодняшний день в Турции на сборах. Это уже о чем-то говорит. У них теперь другие нормальные условия для работы. Они, как бы, все довольны. Ну, жаль, конечно, что мы их потеряли. Ну, мы все видели, что тренерское чутье в кавычках. Олег Федорчука привело к тому, что команда опустилась на дно турнирной таблице, в конце концов. И он тоже ушел в отставку. Он, наверное, уже, как говорится, действительно. По принуждению, потому что до последнего он говорил, что он в отставку уходить не хочет. В конце концов, он ушел в отставку, и его место с приставкой ИО занял ваш соратник, ваш друг Владимир Пономаренко, который работал с вами и до Олега Федорчука. И сейчас мы предлагаем посмотреть сюжет о первой игре команды под руководством именно Владимира Пономаренко. Ця гра була дебютною для Володимира Пономаренка, який очолив команду в якості виконуючого обов'язки головного тренера. Звичайно, миколаївські футболісти прагнули не підвести свого наставника. І вже на п'ятій хвилині Михайло Сергійчук увірвався до штрафного майданчика і наніс вбивчого удару поворотом нафтовика. Господарі поля спробували вирівняти гру, але всі їх атаки виявилися безрезультатними. Миколаївці в свою чергу на 36-й хвилині мали чудову можливість подвоїти рахунок, але щастя відвернулося спочатку від Сергійчука, а потім від Ковальова. А за дві хвилини після пасу Андрія Ковальова Артем Чорній просто-таки розстріляв голкіпера ахтирки Миколи Лавренка. Забитий швидкий перший гол, так як Ахтирки треба було відігруватися, Они пропустили нагнітали, же атаку, забили второй. Другий тайм проходив за сценарієм підопічних Євгена Яровенко. Миколаївці переважно захищались і робили це дуже професійно. Всі потуги господарів поля результати не принесли. Лише на п'ятій доданій хвилині нафтовики зуміли таки поцілити у ворота гостей. Автором голу став Руслан Левига. Цей забитий м'яч. Не завадив муніципального футбольного клубу Миколаїв здобути таку очікувану перемогу з рахунком 2-1. чим ми і вітаємо нашу команду. Всіх хочу просто поблагодарити за те, що вони зробили на сьогоднішній день. Це велике справа. Наступний матч муніципальний футбольний клуб Миколаїв зіграє 23 листопада на виїзді з Краматорським авангардом. Отже, бажаємо нашій команді перемоги. Руссал, только что вы увидели первый матч Володи Пономаренко на посту исполняющей обязанности главного тренера МФК Николаев. Приятно было, что такая команда после довольно долгого такого неудачного турнирного пути сумела выиграть, тем более у Ахтырки, в Ахтырке у Нефтяников. Это, кстати, для нас очень неудобный соперник нафтовик Ахтырка. Ну, я был первым, наверное, кто поздравил Пономаренко после игры с победой. Ну, и со стороны смотрел, что было сделано все правильно, был выставлен правильный состав. Был совсем другой настрой в команде, ребята побежали, у них было желание. Ну, было видно ту команду, которая была до этого, и приятно было наблюдать. Ну, а сейчас, конечно, мы возвращаемся к главной теме нынешнего времени, футбольного, то есть отставки, возможной отставки президента клуба Гургена Ранюка, конечно, я думаю, что ему надо должно за то, что он тяжелое время поддержал команду, нашел финансы. И команда играла довольно уверенно под вашим руководством. Потом, к сожалению, скатилась вниз, но это уже такое дело. Я знаю, что многие болельщики, почти большинство болельщиков Николаева, они мечтают о том, чтобы Руслан Забранский вновь стал главным тренером команды. Но для этого нужны какие-то финансовые ресурсы. Для этого надо еще и э, какая-то воля руководителей клуба, которых мы не, мы не знаем, весь сейчас руководителей клуба нет. Что вы думаете об этом поводу и как на ваш взгляд можно э, оставить Николая профессиональный футбол в лице МФК Николаев? Ну я думаю, вы правильно сказали, что надо поблагодарить. Я, будучи президентом клуба где-то около трех месяцев, э, как бы казалось со стороны очень просто и никаких проблем нету но на самом деле вообще это очень тяжелая работа надо постоянно находить средства находить возможности каждый день начиная с утра есть очень много проблем это начиная от медикаментов и заканчивая условиями для тренировок это если это зима спортивные залы тренажеры бассейны фитнес залы беговые дорожки когда засыпает снегом или сильный мороз футбольные поля для тренировок постоянно возникают какие-то проблемы надо бывает футболистам надо лечить травмы делать операции и Начиная от питания, проживания, и заканчивая зарплатами премиями и все это стоит немалых материальных затрат и поэтому я тоже как бы вас поддерживаю в том плане, что надо я не знаю как и чем это закончится. Это всего лишь на всего пока на сегодняшний день это слухи что президент клуба подает в отставку. Может, это и не произойдет, и дальше будет все нормально, но... но если вдруг произойдет, произойдет или уже произошло. Пресс-конференция, о которой говорили, что она должна быть по поводу его отставки, где он сам должен был сложить себе полномочия, она не состоялась. Ждем, может быть, на днях она состоится. Но в любом случае, если это произойдет, каковы дальнейшие, на ваш взгляд, планы должны быть по спасению команды? Ну на сегодняшний день есть пока одна проблема, это то, что пропущено где-то около трех недель подготовки команды. Каждый день зимой это примерно равен недели чемпионат, поэтому будет догонять очень сложно. Это первая проблема. Вторая проблема, я думаю, она даже более существенная, это футболисты, которые ушли из команды, С команды ушли практически все лидеры. И осталось очень мало тех, которые играли. В основном это молодежь и ребята, которые пришли недавно в команду. Это говорит о том, что они не сыгранные. Надо делать коллектив, надо делать команду и плюс еще приглашать футболистов. Я думаю, вот это как бы две основные проблемы. Если будет нормальное финансовое состояние, то в принципе еще исправить что-то можно. Ну, надо начинать уже сегодня, завтра, максимум с недели, и стараться сделать так, чтобы не лишить Николаевских болельщиков. Их очень много. Мы видели летом, стадион посещало около 12 тысяч людей. С каждой игрой их становилось все больше. Я видел на футболе очень много. И маленьких детей и взрослых и бабушек и шли семьями. Давно такого не было в Николаеве, я думаю, наверное, в 98-м году, когда еще был главным тренером Заяев, содержал тогда команду Берников. Вот. Наверное, такой подъем футбола был в 98-м, то прошло 15 лет, и я надеялся, что за такой период, наверное, будет обратно в Николаеве подъем, и мы увидим. В городе, ну пускай не большой футбол, это Премьер лига, ну хотя бы добротный футбол в первой лиге. Николаевна это заслуживает, все-таки полумиллионный город. Ну, должна быть команда первой лиги хорошая хотя бы. Александр Михайлович, на данный момент, к сожалению, это все как бы, если бы это кобы. На сегодняшний день мы видим, что у команды серьезные проблемы. Вот какие-то, вы же все-таки находитесь в эпицентре событий, наверняка вы все-таки постоянно с футболом, постоянно общаетесь и с, наверное, и Владимиром Пономаренко, и с другими футболистами, которые еще остались в команде. Может, даже с руководством клуба, тем, теми, кто еще остался. Мы знаем, спортивный директор ушел, Виктор Козин, но он был, в принципе, не Николаевцем. Вот скажите, пожалуйста, вот на ваш взгляд, уже какие-то попытки спасти клуб предпринимаются людьми, которые принимают решения? Вот вы наверняка это знаете. Или пока еще все в стадии застоя, скажем так. Ну, насчет именно спасения клуба, я думаю, пока вижу движение болельщиков, которые переживают, которые заходят ко мне на страничку в соцсетях, пишут о том, что они очень сильно переживают, что не будет Николаевой команды. Очень много людей я видел, которые пришли на пресс-конференции, хотели услышать от президента клуба. Вот. Ну, пока, пока вот так. И будем надеяться, что клуб будет. Я думаю, скорее всего, я давал интервью на разных сайтах в украинском футболе где я сказал, что на сегодняшний день в нашем городе, в области есть, я считаю, наверное, один единственный человек, который может что-то изменить и сохранить клуб, это Игорь Ятлов. Вот я думаю, очень много будет зависеть от него. У него, наверное, я думаю, есть возможность пообщаться с предприятиями бизнесменами с людьми, которые могут вкладывать в футбол и где-то могут на сегодняшний день подставить плечо и поддержать и сделать так, чтобы клуб не пропал. Даже на сегодняшний день не так важно, это будет первая лига или это будет вторая лига. Нам главное сохранить команду, а выйти в первую лигу, это, я думаю, не такая уже проблема. Набраться где-то чуть-чуть сил, набраться каких-то финансовых поддержек и подтянуть школы, детские детей. Я думаю, что это все реально Но на сегодняшний день. Я говорю, ТРС надо сохранить. Вы контактируете с Сергеем Сергеевичем? Нет, давно с ним не ну, общался. Вот, вот в эти такие непростые времена э, именно в, в клуб в футбольном понятии вы контактировали или. Э, давно с ним не общался. Ну, я То, понимал, что он вы... большой любитель футбола, мы прекрасно все знаем, он сам тренируется, сам играет, поддерживает команду. Но в любом случае, сейчас, наверное, надо да, прежде всего финансовые ресурсы. Я думаю, да. Я думаю, что финансовый, ну и плюс еще, мы все знаем ситуацию в нашей стране, что сейчас ему где-то не совсем до футбола, есть другие проблемы. Но я думаю, что надо найти где-то какую-то возможность и время, чтобы все-таки для Николаева это визитка футбольный клуб Николаева. Не исключаете ли вы такую возможность, что будущий клуб которые примут участие, надеюсь, в чемпионате первой лиги, все-таки, а не второй. Хотя все возможно. Будет, будет в нем будут играть именно воспитанники Николаевского футбола. И, то есть из-за, может быть, недофинансирования клуба, может, еще чего-то. Но это, в принципе, будет, мне кажется, что это будет большой плюс. На своих же игроков будет ходить, наверное, болельщики, которые знают этих ребят. Они здесь воспитывались, постигали азы футбола. Или все-таки вы считаете, что надо все-таки, чтобы были и заезжие игроки. Пусть они будут легионерами, образно говоря, для нашего города все-таки легионеры. И надо рассчитывать на какой-то результат. Вот, на ваш взгляд. И сами не согласились бы возглавить команду как главный тренер. Ну, в форс-мажорных ситуациях. Сейчас как раз форс-мажор, наверное, и нас ждет впереди. Ну, как бы да, все клубы мечтают о том, чтобы у них э, играли местные воспитанники. Во-первых, это намного дешевле, то не надо снимать жилье ребятам, кормить. И они находятся дома, они совсем по-другому относятся к команде, они более э, патриотически относятся к команде, потому что на них смотрят родные, родственники и друзья, у них уже есть желание намного больше, чем у приезжих игроков. Ну, видите, многие школы в мире, и Барселоны, и Милана, и Реала работают, ну, нету ни одной команды, которая играла бы своими. Александр Михайлович, ну, в принципе, вы были бы не против, если вновь оказаться на посту главного тренера команды, даже такой, да? Мне уже в Николаеве как бы не привыкать, будучи футболистом, решать какие-то задачи остаться или выйти в премьер-лигу вот. будучи тренером тоже прошел я через это все но для этого надо чтобы меня пригласили на сегодняшний день приглашения не было поэтому... ну в любом случае мы желаем нашей команде продолжать участвовать в чемпионате первой, среди команд первой лиги и успешно играть в этом чемпионате я благодарю вас, Руслан, за то, что вы сегодня были в нашей студии мы с вами поговорили откровенно о МФК Николаев. И, конечно, хотелось бы, чтобы все было хорошо. И у команды, и у болельщиков, и у всех, кто переживает за николаевский футбол. Э -э, дякую, Руслана, Руслана Затачева, за то, что вы были с нами. Дякую всем вам, что нам за то, что вы также были сегодня разом с нами. Болевая это за николаевский спорт и за муниципальный футбольный клуб Миколаев. И до новых встреч у спортивного эфире телеканала Миколаев.